Длинная цепь журавлей прошнуровала весеннее небо, и я вспомнил давнюю весну своего детства. Мне было тогда лет 8-9. Весенние дни шли своим чередом. После прогулки я пришел домой и только успел раздеться и сесть за стол обедать, как за окном послышалось курлы, курлы. Я думал, что это телега скрипит, а дед мой сказал: журавли летят, нашим сорванцам сапоги со скрипом несут. И опять принялся чинить сеть-редуху для крупной рыбы. У меня в то время не было никаких сапог, не то что со скрипом. Хотелось иметь хотя бы самые простые, поэтому я босой выбежал на улицу и, шлепая по студеным еще лужам, кричал журавлям: «Журавли, журавушки, подарите мне сапоги!» Но стая пролетела мимо. Встретил я другую и третью стаю и тоже кричал, а они летели мимо. Вернувшись в избу, я сказал бабушке: «Обманул меня дедушка, нет у журавлей никаких сапог». «Подожди, внучок, утро вечером мудренее, будут у тебя сапоги», — улыбаясь, утешала она. Я долго не мог уснуть, все думал о сапогах. Утром меня разбудили завтракать. Я встал и охнул. Ноги горели, как в огне. Цыпки. Было так больно, что я захныкал. «Ой, тошнёхонько мне! Ох, ох!» А бабушка говорила: «Вот и подарили тебе журавли сапоги со скрипом». Ну ничего, доживем до лучших времен. Евдоким Русаков. Сапоги со скрипом.